как его объяснить, как мотив, что якобы из-за этого я захотел. На самом деле у меня не было никакой обиды на бабиши. Я покаялся, я бил поклонно, я просил у Бога прощения за эти поступки. Давайте мы про Бога не будем говорить. Бог вас и простит, если захочет, сказать, если он есть. Значит, вы говорите, вы про свечу говорите. Откуда следователям и работникам оперативным были известны такие детали только от вас а вы ссылаетесь, что это надумано так сказать следовать им такие детали были известны о вашей зарплате а вот. о том что вы например проработали 10 лет пономарем за воровство в церкви вас понизили со старшего Пономаря до Пономаря, что вы возместили вместе с матерью 25 тысяч гривен в счет возмещения ущерба за ваше воровство денег прихожан, которые поступали в церковь. Откуда это известно? Если говорите, что это вы придумали. Ведь факт возмещения ущерба вы же не отрицаете и сейчас. Все было возвращено, однако. Нет, да, это не, на этот факт не отрицаете, что вы воровали церковные деньги, за это, так сказать, были пониженные в сани, и так далее. Так чем же это не причина отомстить? Ваша честь. В день сказать... приезда, так сказать, э, Кирилла, так сказать, Патриарха Руси, Московской всей Руси. Ваша честь, это не причина отомстить, потому что у меня не было обиды на храм, или на настоятеля, или на духовенство. Я мог вернуться в этот храм, служить по Пономарю. Мне, мне батюшки говорили, что через время какое-то, даст Бог, вернешься, будет все нормально. А пока походи просто в храм, помолись. Не, ну, вернуться. Во-первых, вас за ваши вот эти проделки, наверное, уже надоело делать вам замечания и так далее. Вас же, вас отсюда и убрали, потому что вы уже переступили черту, так сказать, и, и сделали освещение колец, не имея права, так сказать, не имея освещения. И эти деньги присвоили. как чем же это не причина или не повод, или не мотив к совершению преступления? 10 лет проработал фономарем, и вас выштурнули. Чем же это не мотив или не повод? Объясните. Ваша, Ваша честь, вот в том-то и дело. Я там просто пророк... Какое дело? В том-то и дело.